Всем привет, с вами Радон. И сегодня со мной еще мой друг Вадим. Теперь мы будем его назвать Вадимчик, потому что у него так называется канал Вадимчик ТВ. И я ему сейчас дам камеру, мы будем, короче, печку делать с кирпичей. Ну, мы ее сделали, просто поджигать будем. Нормально держи. Давай. Подожди, пожалуйста. Зажигалку не поломал. Долбаный ветер задолбал уже. Что ж. Знаешь, что это может быть вот так вот? Угу. Подвигай. Давай, жгись. Ура! Давай, снимай быстрее. Да ну, так мало вогнется вообще. Ага. Сейчас должно разжиться. Ще давай. Не, харе, стой, ты сейчас... Во-во-во-во, пошло. Кочерга, деревянная кочерга, обязательно. Ратик, я придумала, давай зараз сюда кирпичу так вот понаставляем, чтобы будет так вот держаться телефон. Не, надо будет еще... Ну, разговори, надо будет еще записать клип, пародия на это, блин. Короче, снять надо будет клип пародии на... держи. Держи. Давай. Между нами тает срок. Между нами тает бред. Что это за бред? Мы утонем под дождем, но теперь мы только втроем. И плевать, что вокруг кокаин с поцелуями, как амфетамины. О, уже разгорается, горит. Ой, круть. На, держи, надо пыхать ще. Заправлять. Между нами тает срок. Через дымоход заправлять. Сожрем все и будем мы только пьять. Блин. Надо поправить. Охренеть. Капец, у печки пукан бомбит. У печки пукан горит. Давай ще, надо топливо ще. Да блин, давай сам, держи. Блин, давай. Вот что у нас получилось. Я скажу вам, не очень дым, кстати, идет. Он видно вообще? Немного видно. Вот, потухло все. Сейчас еще принесем топливо. Оно разгорается точнейше. Ура! Вы, давай! А что ты ничего не комментируешь? Давай! О, давай, Вася! О! Ай, фу, блин, дым. Тут еще горит. Ой, трещит как. Круто. Ой, там сейчас бумажка, походу. Давай еще сено! Быстрей! Кидай! Давай, прижми! Ой, сейчас мочалка! О, як трещит! Мочалка даже! Мочалка, ти почувала ідеально своє життя. Здохнеш в огні. Давай, снимай, Райзик. Снимаю крупным планом. Давай быстрее же сено еще.
Блин, сейчас потухнет. Давай быстрей! А, фу, блин, дым вонючий. Давай, кидай быстрей! Мочалкой. Да не знаю. Кидай быстрей. О, вот это дым пошел. Пока что только дым. Фу, блин, сколько дыма. На видео, конечно, кажется, как будто его меньше, но на самом деле его больше. Блин, оно не горит что-то. Не, горит и все. Горит! Ой, сейчас будет капец. Ой, сейчас будет капец. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, уже капец настает. Надо и бумажку спалить. Давай быстрее кидай. Вот это будет капец. Это же не печка. Ой, она падает немного. Ой, она упала. Это земля. Ну, О, ого, капец. Капец, что тут происходит? исходитель. Капец. Вот это да, костерчик. Ой, кулек там еще. Ой, блин. Ну все, всем пока, короче. Мне просто звонят. Все, всем пока.